Этот натуральный продукт быстро поможет вам избавиться от кашля. В нем содержится большое количество горчичных масел, синегрин и другие гликозиды. А эти вещества обладают противовоспалительным свойством. Они способствуют разжижению мокроты, облегчают ее отхождение и снимают воспаление с верхних дыхательных путей. Также там содержится много витамина С, который так необходим иммунной системе, а фитонциды, которые там содержатся, помогают подавлять рост бактерий и вирусов в организме. Можно пить сок этого продукта именно с медом и забыть о простудных заболеваниях раз и навсегда. И этот продукт — черная редька.